Добрый день, дорогие друзья. Меня зовут Резниченко Алексей Васильевич, лор-врач клиники «Панацея». Ранее мы вам рассказывали о решении проблем с храпом и заложенностью носа, о возможности проведения малоинвазивных хирургических вмешательств, которые проводятся амбулаторно, не требуют существенного отрыва от рабочего времени и не занимают длительное время на период восстановления. Современные условия нам позволяют это делать. Операции проводятся в условиях дневного стационара, кратковременное пребывание в клинике до 2 часов, и затем восстановление происходит амбулаторно. Пациенту выдаются либо больничные листы, либо он приступает к рабочим обязанностям непосредственно после кратковременного периода восстановления.